Всем привет! Сегодня я покажу, как сделать два вида киборга. Сейчас мы начнем делать э, более простой вид киборга. Здесь понадобятся мне очень такие детали, которые может быть не у всех. Вот такие две пластинки нам нужны будут. Такие две пластинки. Такие две пластиночки. И три вот таких. Ну, еще я знаю, что вот такие детали каждого есть. И одна кнопка каким цветом. И вы. Ну что ж, приступаем. Сначала нам понадобятся вот эти детали. Да, берем мы и ставим э, наверх эти детали. Вот такие две кнопки. кладем кнопку. убиваем. Раз, кнопка есть. Видите, чтобы она стояла так от кнопки на полу. Теперь ставим кнопки равно. Есть. Теперь нам понадобится вот эти детальки, пластиночки. Теперь мы делаем пластинку на пластинку. Видите? следующий момент делаем голову киборга. Берем эту картиночку и ставим на верхнюю кнопку. Теперь можно приступать к складке тела. Теперь мы берем и как это называется? Прикрепляем части, чтобы вышел вот такой элементик. Ну, беремся за э, основную часть рук и ног. Берем киборга и ставим ему руку. Сейчас, сейчас. Нашего не выйдет. С этой стороны и с другой стороны. Ну, теперь ставим основную часть рук. Оп. И с второй стороны. И осталось прикрепить только ноги. Как вы видите, прикрепляем мы их вот так. И мини-робот готов. А теперь я покажу, как сделать второго <клес> киборга. Но ну, он более э, э, более детали, чем эти. Так, это вот такие сторонки. Приступаем к другому. К этому кибергу нам понадобятся новые детали. Ну, не все, но новые понадобятся. Сейчас я вам покажу, что нам еще понадобится. Новые. <клес> вот такая, <клес> можно сказать, пимпочка две таких подкрепительницы, две таких и еще таких две и одна вот такая. А все остальное то же самое. Ну, я вам расскажу, чтобы, чтобы мы не запутались. Две такие пластинки, две таких пластинки, одна такая, одна такая и такой глаз. Ну что ж, приступаем к нашему ну, киборгу. Сперва мы начнем опять сынок. Ставите. Видите, как складывается ног. Теперь берем вот такую деталь. Нужно прикреплять по одной, бо а отпадет тогда. берем ноги, ставим. Пол киборга у нас готово. Теперь опять ставим сюда пластину. А теперь самая любимая моя часть. Как складывается киборг. Видите, вот киборг. Берем опять, ставим две таких пимпочки. И не важно какого цвета. Тогда ставите голову. Киборг начинает разрастаться. Ставим такую кнопку, как бронещит будет. Когда берем вот такие детальки. Может не у каждого есть, но пошукать. Ставим их сюда. Сейчас будет более плотнее рука и лучше. Видите, ставим, как пулемет будет в киборга. Тогда берем вот такую деталь. Это то есть клешня. И все эти детали двигаются. И последний штрих. Берем на ноги ставим вот такие детальки чтобы киборг мог держаться потому что он же тяжелый сейчас мы прогибаем киборг есть киборг два. Всем спасибо за просмотр и удачи вам в постройке киборга. До свидания.